Дніпрі вже стартували баталії для думаючих дітей. Організатори розумових поєдинків також вже в нашій студії. Вони будуть розповідати, як все це відбувалося, і чи відбуватиметься надалі. Тож залишайтесь з нами і дізнаєтесь про все. Світлана Каюн та Світлана Савіцька організатори дитячої інтелектуально розважальної гри Квіз Кіц сьогодні прокидаються разом із ранковим коктейлем. Світлани, доброго вам ранку! Добре, утро. дуже світлий ранок у нас сьогодні разом із вами. Як настрій? А, замечательный вот весенний хорошо. утренний еще весь день впереди, поэтому замечательное настроение. Чудово. Рассказывайте, будь ласка, про игру, которую вы придумали. Я так понимаю, что это что-то такое новое для Днепра, так и самое для а -а -а. детей. Субботу уже стартовали, так? Да, да. Первая игра была в эту субботу, 4 угу. марта, и играли дети возрастной категории 7-9 лет. Игра прошла. Игра прошла хорошо. То есть это действительно была баталия. Вы правы, таких игр в Днепропетровске еще нет, да. Не там, не там. Да, ну, в общем-то, они там не было, ни сейчас нет. Это абсолютно свободная ниша. Но, как показала практика, всего лишь двухнедельная, востребованная. Дети хотят, дети умеют. Игра. Проходити буде і далі. Всі ігри будуть регулярні э, в ідеалі кожну неділю, але э, ближайше 19 марта. Угу. В чому родзинка? Тому що ви сказали, що ще таких ігор не було. З чого складаються вони так. взагалі? Це игра вікторіна э, состоїть она з трьох раундів. Э, Ми задаємо питання. Дети на них отвечают. Возможность ответить есть у всех детей, то есть у всех команд, присутствующих нет такого, что кто быстрее, то есть не нужно не, не нужно драться за ответ, скажем так. У каждой команды есть минута на ответ, есть бланк для ответов, они имеют возможность обсудить, даже поспорить, поругаться, опять помириться в течение одной минуты и написать ответ она, ну, скажем так, выделяется тем, что каждый раунд, каждая игра – это новая тема, это новые вопросы. По сути, каждую неделю новый набор, новая база вопросов. И можно, не останавливаясь, каждую неделю приходить играть и новое, новое, новое узнавать. Вот, вот этим мы как бы... Сейчас нагадую, еще до колы, так, Да, да, это игра «Что, где, когда», но только в ней меньше, скажем так, вот этого вот пафоса «Что, где, когда» нет у нас. Ну, и гораздо больше команд. Есть... И больше команд. Здесь может присутствовать на сегодняшний день мы можем за одну игру принять до 13 команд угу. состав команд двух до четырех человек это младшие лиги старшие мы будем приглашать до 6 человек в команду но это не предел то есть пока нас ограничивает только вот помещение на какой вик расскажите эта игра? Ну, начали мы с 7-9 лет, Светлана уже сказала. Далее мы планируем проводить игры для деток 10-14 лет. И, конечно, большие надежды на Лигу 15-18 лет. Там уже бои будут совсем серьезные. Ну и еще такая вот родзинка, как вы сказали. У нас мы работаем с родителями, ну, дети, которые приходят с родителями. Мы, они ожидают родителей, болеют за детей в другом зале. И мы с родителями тоже работаем. Мы задаем им каверзные вопросы, а, на первый взгляд кажущиеся детскими, но на самом деле родители очень так за деток болеют и зарабатывают для них баллы дополнительные. А 7 дев'ять років, чи це команда, це ж різний зовсім в, в вік, тобто в 7 років вони ще Маленькие там, інші. Чи, чи є ну, команди, в 9 и другие. Есть в команды, в того до того века? Есть разные команды, да. Есть у нас были девчонки, вот, победители первой нашей игры, по 8 лет им было, mm -hmm. и они вообще ну, божественные. <laughs> <laughs> они взяли практически все вопросы, при том, что там тоже были такие довольно каверзные, встречались. Uh, поэтому возраст, мне кажется, в команде разновозрастной возрастной даже интереснее играть. Где идея проводить саме такие батлы среди детей? Почему сам, саме дети? Вы знаете, мы со Светланой сами фанаты игры квиз. Есть у нас для взрослых такая игра в Днепре. Мы играем в нее довольно часто и даже побеждали. <реклама> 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 вот. Но вот у Светланы есть семилетний сын. Да, у меня есть старший сын, который вот каждую игру мы возвращаемся, он встречал нас с вопросом, мама, ну а почему, ну, можно я сам, ну пожалуйста, я тоже хочу. И вот сказать, что идея игры вот возникла вот так, вот здравствуйте, мы будем играть, нет, мы несколько лет со Светой обсуждали, как же ж можно вот разнообразить Да, да, Несколько лет наши дети, с которыми мы работали, мы работали тоже с детьми, вот просто вот они мы видим, что они жаждут интеллектуального досуга, что им нужно какая-то ну вот, что-то еще, кроме э, того, что есть. И вот каждая игра, мама, можно я тоже схожу? А, а, а когда у меня будет квиз? То есть ребенок задавал, как бы, подводил меня к этому долго, но буквально недавно он сказал, мам, ну все-таки давай уже как-то вот и нам квиз. И, да? и, и вот тут я понимаю, что мой ребенок, наверное, как-то где-то умнее меня. И, и вообще дети действительно умнее взрослых, хотя информации у нас в голове больше, но они действительно умнее нас. Мы в этом убедились. И вот когда мы поняли, что квиза для детей в городе нет. Все прийшло само собою. Буквально за неделю организовалась перша игра. А от а мы не планірую. Чи задоволені ви першою грою? Чи був перший, знаєте, як кажуть, блін комом? Ні, кома не було взагалі. Никакого кома. Був восторг. А, як был... дітям вот, цікаве їхнє враження, тому Діти? що для для них це було все. Uh -huh. Відгуки. Uh -huh. первая фраза, которую говорили все дети, вот просто подходили, во-первых, все обнимали Светлану, потому что в конце она устроила им э, музыкальный батл танцевальный, э, дали им выплеснуть все эмоции, затем подходили ко мне, ну когда следующее? Все, без исключения, и родители, и дети спрашивали, когда следующее. Вот так вот. Пока, пока это я знаком, что чудесно сподобалось детям. Что за призы, расскажите, за что все дети? сладкие подарки получают все дети, но это вот как бы от, от нас, от организаторов. И мы привлекаем партнеров, конечно же, и очень хорошо откликаются, так как, ну, как бы мы никому не конкуренты в городе, поэтому все детские площадки, Квест комнаты, все согласны, все участвуют, и поэтому победители у нас получают и бесплатные, и с хорошей скидкой посещение Квест комнат, различных детских площадок, та же вот Детская планета. Но мы работаем над этим еще, чтобы были вот подарки и сладкие интересные вот пер, ну команды победители получают у нас также интеллектуальные подарки вот для развития некоторые допустим не знали что у нас есть в городе а, музей а, машины времени вот дети получили этот подарок и родители с благодарностью спасибо вы нам еще и, и подсказали куда идти дальше в каком направлении Супер. Um... Ну, ми знаємо, що це буде регулярно, і вже цієї суботи ви будете десь збиратися. Так, да, 19-го Тобто розшукати можна квіз кіц в мережах соціальних, так, і вже далі дивитися, де, де що mm -hmm. буде відбуватися, як долучитися. Да, у нас є група в Фейсбуці, є група в ВКонтакте, можна туди зайти, побачити фоточоти вже угу, скоро. -скоро. Угу. Ну і <laughs> графік на місяць ігор завжди у нас присутствує. А, ще трохи до механіки гри. Чи mm. командна відповідь, чи кожен може висловитись. чи ну, як, як взагалі все це відбувається, і взагалі, які відмінності дитячих а, від дорослих ігор? Насамдія виговоритися може кожен, але. Uh, вот как-то uh, как бы интерактива с ведущей никакого нет uh -huh. Команда решает ответ сама внутри себя uh -huh. То есть это -то зависит от атмосферы, от всех интимных отношений внутри команды uh, Поэтому, ну, были у нас, конечно, такие Такой случай, когда девочка целый раунд просидела под столом Потому что вот не согласились с ее ответом Потом все-таки вышла и настояла на своем Это оказался правильный ответ Поэтому uh, вот минута Команда получает вопрос: они обсуждают, они ссорятся, думают и пишут ответ в, в анкете. То есть выговориться может каждый сказать свое мнение. А кількість людей в команде повинна бути якоюсь, а, однаково, Там, семь хлопчиків 5 дівчинк. Нет. Мальчик и девочек исключительно сколько хочет, могут быть вообще только мальчики только девочки а, от двух до четырех человек. Достать Это... маленькие такие группы. Конечно, это же дети. Если их будет много, да, будет просто больше сидеть детей не задействованных, так ага. как обязательно будет лидер какой-нибудь, а все остальные будут стесняться. Ну, это же дети. Поэтому в лиге постарше, которая, вот Света говорит, у нас будет звездная, мы ее ждем с нетерпением, а там уже до шести человек мы будем э, собирать команды, так как взрослые, ну, они уже имеют больше своего мнения, они не так будут стесняться, смущаться. Ведь до и выше. Это так? Нет, вовек. это от, от 14, от 14 до 18 лет. Mm -hmm. Там уже Пиды. до шести человек mm -hmm. в команде. А меньше, да, четыре человека. Светлана, еще до питания. Хто займається їх складанням? Ви мозок, хто мозок? Ну, колективний колективний да? разом, так. Да? Да, Ви ми... вдвох чи хтось допомагає, тому що це ж треба Нет, багато інформації. Ми вдвоєм вдвоє. вдвоє составляємо питання Uh, у нас опыт, мы и педагоги, и я методистом работала долгое время, Светлана у нас детский психолог, и мы вопросы составляем сами. И это, наверное, вот действительно еще одна изюминка нашей игры, потому что все вопросы не просто на энциклопедические знания. Мы даже вот школьную программу особо не затрагиваем, потому что де детям этого хватает <laughs> и в школе. Ну так. Вот это вопросы на абсолютно общие темы. И все вопросы построены таким образом, что даже не зная ответа Ребенок, ну, то есть команда, собирая вот пазлы, скажем так, разной информации, могут логически к ответу прийти. Не, нет очевидных вопросов. Все вопросы, которых нужно выстроить какую-то логическую цепочку. Опять же, это вот для родителей, да, такой вот позыв даем, что во время игры ребенок нарабатывает, скажем так, такую вот базу инструментов для логического мышления, для, для составления инструментария вот, на внимательность, Дети этого не Такие понимают. Такие игры на да. корость. Конечно. Для детей это игра. Они им весело, поэтому им легко. Но они получают много новой информации я же говорю, и нарабатывают вот для себя вот этот вот инструмент мышления. Но дети очень часто спрашивают, а нужно ли быть отличником в школе или там какие будут вопросы. Я боюсь приходить, потому что вдруг не отвечу. То есть мы объясняем им, что логически до всего можно дойти, команда для этого и есть. Вот и когда приходят и в общем-то понимают, что на самом деле ничего сложного, наоборот интересно, у них такой азарт в глазах просыпается, они прям я, yeah, я, yeah, можно я yeah, отвечу. Сколько <laughs> вот, yeah. тревая да. игра? Игра час полтора. Uh -huh. Вот младшая лига у нас игра длилась полтора часа, но это вот за счет того еще, что у нас в конце вот вся эта анимационная часть. всего три раунда uh -huh. по 10 вопросов. Первый раунд это разминка вопросы, ну вот, просто на повседневные тематики, то есть э, у младшей лиги это даже больше не вопросы, а какие-то задания, что-нибудь посчитать, придумать, передумать, переставить, обратить внимание. Второй вопрос, второй раунд всегда тематический будет, то есть одна какая-то тематика и раунд вот ее раскрывает полностью все спектры этой темы. И третий раунд один из любимейших – это музыка, мультфильмы, картинки различные, фильмы детские. Вот он, ну, он он очень эмоционально заходит детям вот так вот. Ну и все. Поэтому бояться абсолютно нечего. Какими-то готовиться к этому не нужно. Мы пытаемся показать, что все знания важны. Главное уметь их вот ими пользоваться и их использовать. Пока дети играют в игру, так в батьки болевают. Так, як вболівають, які емоції розкажіть. І ви сказали, що ви також якісь завдання даєте батькам, mm -hmm. щоб вони допомагали дітям. Як це все відбувається? Розкажіть. Ну, Роді теж приходять в такому легкому волненні спочатку. Ну так, вони ж проживають uh, за да, своїх да. <смітна> а можна ли поболіти, а можна ли підсматривати в залі, на намагалися <смітна> підказувати? Чи стоять вони знаєте за спинами, як <смітна> <щодеколи>? <смітна> у нас віддільний зал, вони намагаються із зала виглянути і щось підсказати, ми їх так як. аккуратненько усаживаем и я прихожу к ним вот во время второго раунда тематического и на ту же тему задаю ну более взрослые конечно же вопросы uh -huh. вот но с подвохом а родители сначала сидят и так тоже не понимают, что я от них хочу, а потом начинают включаться, это прям видно, uh -huh. а, тоже загораются глаза, и особенно когда дается условие, что ваши ваши правильные ответы помогут вашей команде, за которой вы болеете, то там все просто, вот я вижу этих же детей, только <laughs> немного повзрослевших, а они начинают отвечать, кричать, руку тянуть, как в школе, вот, то есть это тоже довольно у них азартно проходит. Поэтому родителей мы тоже активно включаем в игру. Вот. Ну и когда они выходят уже в финале на церемонию награждения к деткам и видят, как детки танцуют, как они прыгают и радуются победам, то, ну, я думаю, родители тоже очень, очень много получают позитива от, от этой для игры. Ну и для родителя тоже, то есть горбость да родители присутствуют и вот в момент когда мы объявляем что вот такая вот команда вот такая вот мама сегодня заработала вам бал и вот просто в глазах я вижу как у детей отходит супермен и все человек паук на задний план выходит и мама папа на какой-то момент становятся для ребенка герой. героем да героем и это у родителей просто вот так вот и плечики все они сразу да то есть для Супер. ребенка своего стать героем это мне кажется дорогого стоит что Знаете, видно сразу, что работает в команде и психолог, и и методист, как вы сказали. у вас такой дуже классный союз. Комплексный подход. Так, так, так. <laughs> вот, Запрошу это Конечно, мы приглашаем. Так. Да, на наши игры. И небольшой анонс вот такой вот. Приоткроем завесу. 2 апреля у нас пройдет семейный турнир. Это команда, где может поучаствовать и взрослые. Не обязательно для этого состоять в родственных связях, но все-таки мы э, агитируем да, на то, что это должна быть семья. Семья, командная работа. Это, вот. Игра будет юмористическая. Ну, а вообще... В честь 1 апреля. Да, да в честь 1 апреля. А вообще, кто еще не придумал себе развлечение на 8 марта? Кто хочет подарить подарки? Пожалуйста. У нас есть и подарочные сертификаты. Приходите, дарите своим детям А, пищу для ума покажіть вашим дітям, що не нужно вихідні проводити за гаджетами, за комп'ютером возле телевізора. Що можна прийти з друзями, з командою, азартно провести время. Світлана Каюнта, Світлана Савіцька, організатори дитячої інтелектуально розважальної гри Quiz Kids, сьогодні прокидалися разом із ранковим коктейлем. Дорослі малеча приєднатися.